Так, пришел мне липо вольтаж тестер. Показывает вольтаж на батарейке, сколько в какой банке и общий. При подключении. Подключается в разъем балансировочный любой липо батарейки. У меня на данный момент двухбаночные. Вот он показывает общее 8,37. В первой банке 4,18, во второй банке 4,19. Также пищит когда напряжение падает в банке ниже. Тут есть такая маленькая кнопочка, вот ее видно, и на ней можно переключать на срабатывание. Вот, на 36, на 37, 3,8 вернее, выключено вообще. 2,7. У меня на Тарантуле X6 просадка батареи. Сначала я поставил на 3,5, но квадрокоптер уже не имел тяги и падал на 3,5. И я уже поменял на 3,6. И на 3,6 самое то. Когда начинает пищать уже на 3,6, то значит уже надо идти на посадку. Тестер работает хорошо. Я его проверял уже. И на разных батарейках уже пробовал подключать. Сейчас тут попробую подключить. Это батарейки от Тарантула X6 у меня. Вот он подключается, издает звуковой сигнал, показывает две банки. У нас 2,39, в первой банке 4,19, во второй банке 4,20 вольта. Вот такая вот штучка. Стоит копейки, там $1 с чем-то. Очень хорошая штучка. Буду заказывать еще одну себе на другой, чтобы была одна на Тарантуле, другая на ZMR 250. Буду ставить. Рекомендую. Покупал на сайте Gearbest. Шла посылка где-то месяц. Скорее всего из-за того, что новогодние праздники так долго шла. Все, всем удачи, пока.